В том, что можно реально пощупать, увидеть и начинать использовать уже сегодня. Потому что у нас реформа госзакупок, благодаря тому, что она была инициирована не сверху, а снизу, продвинулась значительно, и у нас уже есть электронная система, в которой уже пользуются государственные органы, и куда могут подключаться предприниматели. Собственно, система получила название «Прозора», если у вас есть ассоциация с известным фильмом, то это не зря. Действительно, мы в это название подзакладывали как прозрачность, так и борьбу с коррупцией, как основная цель вообще реформы нашей и создания системы в том числе. Здесь слайд, на котором много цифр, на самом деле озвучивать я их не буду, если можно сказать вообще просто одним предложением. Это огромные суммы, которые объем наших госзакупок, которые мы не контролируем. У нас по всей Украине работает порядка 25 тысяч тендерных комитетов и комиссий, которые проводят некие тендеры между некими компаниями. Обычно со всех сторон нам говорят о том, что вход для компаний свободного нету. Распределяются государственные заказы закрыто, доступ для компаний ограничен. Ну и, собственно, мы узнаем о каких-то тендерных скандалах только из журналистских расследований. И уже постфактум, когда договор заключен, мы просто видим, что он заключен по какой-то суперцене, которая не соответствует рынку. Следующий слайд. О, у нас остались только заголовки. Регламент очень выиграл в моей презентации, я поняла. Итак, какие у нас основные проблемы? Первая у нас проблема, то, что у нас очень высокий субъективный фактор в госзакупках. То есть действительно сидит тендерная комиссия, которая решает, как установить требования к товару, какую предварительную цену озвучить, либо не озвучить кому-то из тех, кто на этот тендер пришел, каким образом выбрать победителя, по каким основаниям отвергнуть предложение, которое им не нравится. Все это абсолютно субъективные вещи. На них никто не влияет, и никто по большому счету не контролирует. А вторая проблема в том, что очень усложнен доступ, потому что любая компания знает, что если она хочет прийти на госторги, то ей нужно предоставить кучу справок, которые имеют определенный уровень, определенный временной отрезок, пока они действуют. Потом эта справка может признаться недействительной через день после выигрыша предварительного в тендере. И в общем бизнес не заинтересован участвовать в госторгах, потому что он знает, что он получает больше проблем, чем преференция от этого. Собственно поэтому и разыгрываются все тендеры между своими компаниями. Какая наша цель была? Наша цель была запустить IT-систему. Зачем? Мы понимаем, что у нас сейчас, к сожалению, не, то, не тот уровень развития гражданского общества, чтобы в каждую из 25 тысяч тендерных комиссий и комитетов поставить честных людей, кристальных, которые будут выбирать сознательно победителей, которые будут прозрачно распределять государственные наши деньги. Мы понимаем, что это, наверное, на данном этапе цель недостижима. Поэтому было э, принято решение максимально попытаться убрать человеческий фактор, то есть запустить IT-систему, которая будет по большому счету делать все сама. И э, человеку, который э, контролирует госзакупку, ему останется только, во-первых, определить, что он хочет закупить, и второе, увидеть победителя и заключить с ним договор. Никакого влияния на то, кого допустить либо не допустить в тендер, по каким критериям выбирать или не выбирать победителя с меньшей ценой, здесь нет. То есть абсолютно исключите субъективный фактор. Плюс мы проанализировали грузинский опыт, мы проанализировали опыт Чили, Сингапура, Малайзии, то есть тех стран, где экономика выросла наиболее хорошим темпом за короткий промежуток времени. Это случилось именно благодаря электронным системам госзакупок. Следующий слайд. Было решено, что эти реформы у нас пройдет в два этапа. Естественно, мы понимали, что э, нельзя сразу перевести все госзакупки в электронный формат, потому что, во-первых, у нас не готова IT-инфраструктура э, государственная, во-вторых, у нас нет законодательной базы. То есть, в любом случае, мы понимали, что будет некий период пилотного э, проекта, который у нас идет сейчас, э, и затем мы будем пытаться распространить действия IT-системы на все госзакупки, все номенклатуры, всех государственных законов. То есть сейчас у нас IT-система действует для допороговых так называемых торгов. Это товары до 100 тысяч гривен и услуги до 1 миллиона гривен. Потому что здесь нам не требовалось менять закон. В дальнейшем нам, естественно, понадобится законодательное урегулирование. Но вот пока мы в пилотном проекте работаем практически с широкой уже номенклатурой, просто с ограничением по услугам. здесь, в общем-то, расписано, в чем реализация нашего, первого этапа. Мы систематизировали тот опыт, который был получен. Мы привлекли всех стейкхолдеров реформы. Мы поняли, что больше всего заинтересованы в прозрачной системе госзакупок. Это IT-бизнес, это электронные торговые площадки, которые уже работали в Украине с бизнес-закупками, а не с государственными закупками. Министерство экономики как драйвер этой реформы, который должен быть по идее. И мы разработали эту систему, как я уже говорила, по инициативе снизу. То есть бизнес вложил свои деньги в разработку и бесплатно передаст систему государству после того, как закончится пилотный этап. У нас пока нет понимания, кому именно мы ее передадим, потому что за это должны заплатить налоги мы или заплатить тот государственный орган, который будет принимать систему. Пока у нас это так. То есть в любом случае мы опять-таки завязаны на то, что нам нужна будет поддержка сверху, но мы решаем проблемы по мере их поступления, и на данный момент рабочая система, когда скажут, куда какой орган передавать, мы ее передадим бесплатно. Разработчики ее сделали за три месяца, всего у нас на подготовку пилотного проекта ушло полтора. Здесь опять-таки, к счастью, для регламента не подтянулось видео трехминутное, поэтому я расскажу так в чем вообще, как, схема у нас построена? У нас существует центральная база данных и так называемые модули аукциона, которые будут принадлежать государству. Для чего это сделано? Для того, чтобы, во-первых, был определенный объем данных, который доступен только государству для хранения, понятное дело, и модуль аукционов, в который не может вмешиваться никто из провайдеров. То есть понятно, что там будет существовать понятие некой государственной тайны, и должно быть защищено соединение, и должны быть защищены все данные, то есть они должны находиться в одних руках. К центральной базе данных и модулю аукциона подключаются частные электронные торговые площадки. Они... Почему такая именно схема? Для того, чтобы не было неэффективных монополистов. Раньше у нас еще в 2012 году при не очень прозрачном руководстве Была, были пытки реализовать схему, когда только свои площадки специально сделаны, которым можно было иметь доступ для того, чтобы какие-то данные корректировать руками. Мы, естественно, отказались от этого сразу, то есть мы обратились к уже действующему бизнесу, который уже работает по несколько лет. Я дальше буду рассказывать, какие площадки уже подключились к проекту, ну, то есть коррумпировать кого-то из них достаточно сложно. Потому что есть и иностранные капиталы, есть репутация, ну, и мы постоянно призываем площадки подключаться к этой системе дальше. Как система работает? Вы можете зайти, вот видите три адреса электронных торговых площадок, которые уже подключены, зарегистрироваться на любой из них. Модуль регистрации очень простой, то есть там вы указываете имя, фамилия, название компании. В ЕДРПУ, свои контакты и, собственно, считайте, что регистрацию вы уже прошли. А, в данный момент у нас а, могут в ручном режиме площадки попросить какие-то устанавливающие документы. А, но пока мы с проверкой всех наших контрагентов, всех наших клиентов справляемся в ручном режиме, у нас пока нет большой а, Как я уже говорила, если видите, есть площадка ProMUA, которая работает уже очень давно. Есть Smart Enterprise, площадка, которая работает с бизнесом уже более полутора лет. Из новых, из новых созданных у нас площадка только ET Enterprise. Можете заходить на любую из них, находить вкладочку «Государственные торги». Для вашего удобства я уже в адресе указала, куда именно нужно смотреть, чтобы найти государственные торги. Информация везде одинаковая. Из центральной базы данных она раздается на все площадки. То есть точку входа вы можете выбирать любую, в зависимости от того, какой цвет площадки вам больше нравится. Информацию вы все равно будете видеть одинаковую, и предложение можете подать из другой площадки. А, какие у нас планы дальше? А, мы будем масштабировать систему на большее количество торгов. Сейчас у нас а, организуют торги государственные компании «Энергоатом», Министерство юстиции, Министерство обороны подключается Национальный банк Украины. Ну, то есть у нас уже есть пилотные заказчики, которые начали использовать систему, отзывы очень хорошие. Они уже сейчас видят экономию от 10 до 25 процентов в зависимости от категории товара, который закупают. Естественно, мы начали пока закупать товары простые. Это канцелярия, это бумага, это вода, то есть это ну, пока обеспечивающая, скажем так. Министерство обороны у нас пришло и сказало, что мы хотим закупать все. Мы побоялись закупать все, там, в частности, например, питание для солдат. Понятно, мы поняли, что это ответственность большая, поставщиков нужно проверять очень тщательно, поэтому мы посоветовали Министерству обороны пока привлекать уже тех поставщиков, с которыми не работают, но даже в этом режиме за счет электронного аукциона цена снижается. То есть уже сегодня мы экономим государственные деньги. Ну и, собственно, у нас два работы дальше для государственных органов это будет определенное испытание да то есть готовы они действительно работать по новым правилам если готовы то вот она система используйте для бизнеса это возможность зайти на те бустерки, которые раньше были недоступны получить те заказы которые раньше были недоступны если перейдете на следующий слайд у нас в последней очередь уже мы сделали информационный сайт о проекте прозора там вы сможете найти общую информацию о системе, увидеть ответы на вопросы, ну и по телефону задать нам какие-то вопросы, если будут у вас проблемы с регистрацией, либо с тем, как начать работу с системой.